Как вылечить сухой кашель? Все вы знаете, что сухой кашель, он, скажем так, такой сложный, да, его тяжелее вылечить, чем влажный. Вот, и у него есть свои особенности. При сухом кашле у вас нет никакой мокроты, поэтому все отхаркивающие и разжижающие мокроту средства не помогают. В идеале нужно, чтобы сухой кашель превратился в влажный, и уже как бы влажный, из него как бы мы выводим мокроту. Вот, у меня как бы есть такой опыт, что как только я начала кашлять, у меня был сухой кашель, он не переходил во влажный. Вот, и никакие вообще средства не помогали от сухого кашля. То есть все средства от сухого кашля, они как бы подавляют вот этот кашель, то есть они его блокируют. Но никакой ни синекот, ни кадалак, там вот все, что от сухого кашля, вообще не помогало. Вот, и я решила попробовать включить на ночь увлажнитель воздуха. Для ребенка мы покупали, и скажем так, спустя 3 дня у меня уже, я начала замечать, что он такой влажненький. Вот, и когда мой кашель стал влажным, то есть 3 ночи я спала под увлажнителем воздуха, когда мой кашель стал влажным, я уже начала пить отхаркивающие как бы средства, которые разжижают мокроту. Я начала замечать, пила я АЦЦ, самый дешевый, как бы, да, порошочек. И я начала замечать, что у меня реально отходит мокрота. Я заметила улучшение. И потому что вот вы представьте, да, у тебя был сухой кашель, прям ты вообще не можешь, чуть ли там не задыхаешься, да. Вот тут вот в горле он стоит. Вот, и уже через 3-4 дня он уже влажный, мокрота отходит. Я, считай, заметила результат и начала продолжать использовать увлажнитель воздуха. Вот сейчас я, как бы также продолжаю, каждую ночь его ставлю. Только единственное, не ставьте рядом с комодами, там, с деревом, потому что это все может разбухать, набухать. У меня конкретно увлажнитель воздуха от Xiaomi, он примерно рассчитан на 20 квадратов. Вот, то есть он такой прям мощный, я его на полную ставлю, вот, и хорошо помогает. И, сами понимаете, что влажный кашель, да, продуктивный, его намного проще, как бы, вылечить, чем сухой. И если мы на влажный кашель пьем, например, лекарства, которые подавляют сухой кашель, то есть подавляют сам кашель, да, то так можно вообще заработать там какую-нибудь пневмонию, потому что иначе кашель подавляется, а мокрота не выходит, она внутри как бы копится. Поэтому, когда у вас уже кашель влажный, есть мокрота, нужно обязательно, чтобы она отходила, разжижалась легче. Вот, в принципе, такой опыт, как бы, как только вы почувствовали, что у вас начинается, да, кашель, он сначала всегда, в принципе, сухой, но он не всегда переходит во влажный, это очень сложно, да. Это еще зависит от количества жидкости в организме, нужно пить очень много воды. Чем больше воды вы пьете, тем быстрее он превратится во влажный, но не всегда. Вот раньше у меня вообще он не переходил во влажный, и как бы с ним можно мучиться реально там месяц-два. Вот. И еще есть такой момент, кашель, как бы вот этот конкретно, да, он был у меня как, после простуды я простыла, у меня заболело горло, да, воспалилось горло. И после этого вот потом уже у меня начался кашель. Но если у вас, например, сухой кашель от какой-то, от аллергии какой-то, да, вы кашляете на цветение или еще на что-то, то в данном случае это не поможет. Вам нужно лечить конкретно саму причину, то есть аллергию, и тогда у вас кашель пройдет.